I want to talk to you about why you should own your own business. Сейчас я хочу поговорить о том, почему вам следует иметь собственный бизнес, почему вам следует владеть бизнесом. The first reason that you should own your own business as a Bible-believing Christian Первая причина, почему вам необходимо иметь свой бизнес, как верующему, как человеку, верующему в Библию, because it gives you a freedom that will allow you, under God, to direct your future. потому что это дает вам свободу определять свое будущее. То есть это дает много свободы. If you're working for someone else, you don't have that kind of freedom. Если вы на кого-то работаете, если вы просто работаете на работе, то у вас нет такой свободы. Your dream may not be to go into business, Может быть, у вас нет мечты такой начать бизнес. but the business may provide the finance for you to reach your dream. Но бизнес может дать вам достаточно финансов для того, чтобы вы могли осуществить свои мечты. The second reason you need to go into business as a Bible-believing Christian Вторая причина, почему вам необходимо иметь бизнес как верующему человеку, is that you'll become a participant rather than a spectator. для того, чтобы быть участником, а не зрителем. And you'll be able to set standards for economics and morality. И чтобы вы могли устанавливать стандарты экономики и стандарты морали. I don't know how moral you are and what your ethics are, Я не знаю, насколько у вас высокая мораль, какая у вас этика. but I'll know how moral and what ethics you have if you're in business, because you'll at times have to face terrible, severe pressures. Но я могу определить, какая у вас этика или какой уровень морали, если вы в бизнесе. Потому что, находясь в бизнесе, время от времени вам придется сталкиваться с невероятным давлением. The third reason you need to go into business as a Christian. Третья причина, почему вы, как христианин, должны быть в бизнесе. If you own your own business, you cannot be fired or made redundant. Если вы имеете собственный бизнес, то вас не могут ни сократить, ни уволить. The fourth reason you need to own your own business. Четвертая причина, почему вам следует иметь свой бизнес. You can spend special time with your family and give them a good lifestyle. Потому что вы будете иметь возможность проводить достаточно времени со своей семьей и также обеспечить им достойный уровень жизни. It's a lie that you have to work 18 hours a day running your business. Есть такой обман, такое представление, что чтобы иметь свой бизнес, нужно работать по 80 часов в неделю. It's a lie that you have to neglect your family. Или 18 часов в сутки. Это неправда, что нужно ради бизнеса пренебрегать своей семьей. It's a lie that you have to work 7 days a week. Это неправда, что, имея свой бизнес, нужно работать 7 дней в неделю. I go to pick up my grandchildren from school. Я забираю своих внуков со школы. I go to McDonald's and Toys R Us after school. Я после школы вожу их в Макдоналдс, в игрушечные магазины. You can't do that if you're working for a boss. Если вы работаете на шефа, на босса, то вы такого не можете себе позволить. The fifth reason that you need to own your own business. Пятая причина, почему вам нужно иметь свой бизнес. It's a strong message to the community Это серьезный сигнал для общества, that your faith is more than words, что ваша вера это больше, чем просто слова. and you have removed yourself from the timid waters of mediocrity. И вы удалили себя, или же вы поднялись выше вот этой серой посредственности. The sixth reason you need to go into business. Шестая причина, почему вам нужен бизнес. You are following the biblical mandate of being light to the world. Вы следуете библейскому мандату. You are now a leader, not a maintenance seeker or a manager. Вы становитесь лидером, если вы в бизнесе, а не человеком, который сам нуждается в постороннем уходе или просто последователь. The seventh reason you need to go into business. Седьмая причина, почему вам нужно быть в бизнесе. It's an indication of your sense of responsibility Это указание на ваше чувство ответственности. as you become a benefit to the community and the country that you live in. Когда вы становитесь полезным для общества и полезным для той страны, в которой вы живете. The eighth reason. Восьмая причина.
You will have influence over people and events. Вы будете иметь влияние на людей и на события. You'll be able to invest in your local church and help other people. Вы сможете инвестировать в свою поместную церковь и помогать другим людям. Number 9, 9 номер. being a successful business person. Будучи успешным бизнесменом, You'll be able to build a heritage for the future generations of your family. вы сможете оставить наследие будущим поколениям, оставить наследие своей семье. Because the Bible says Библия говорит, a good man leaves a heritage to his children's children. что добрый человек оставляет наследство даже своим внукам. We're building our family 7 generations deep. Мы заработаем на 7 поколений наших потомков. All of my grandchildren have a little briefcase. Все мои внуки имеют, так сказать, свой портфель In their bedroom, в своих спальнях, full of gold. полный золота. So they sit up in bed of a night counting their gold. Они по вечерам могут сидеть на кровати и считать золото. That's what you're supposed to do. Это то, что ты должен делать. Biblical heritage is very simple. Библейское наследство очень простое. If your grandfather left a heritage to you, Если твой дедушка оставил тебе наследство, and his grandfather left a heritage to him, если его дедушка оставил ему наследство, and his grandfather left a heritage to а him, его дедушка ему оставил наследство, and his grandfather left a heritage to him, а его дедушка в свою очередь ему оставил наследство, you would own half of this city today. то сегодня бы вы владели бы половиной этого города, половиной Риги. Biblical economics is very simple. Библейская экономика очень проста. The 10th reason you need to build a business, 10-я причина, почему вам необходимо строить бизнес. it will mean that you are a leader in your own household. Это будет означать, что вы являетесь лидером в своем собственном доме. You will get respect, Вы будете иметь уважение. and your children will copy what you do. И ваши дети будут подражать тому, что вы делаете. All my children that are old enough are in business. Все мои дети, которые уже, скажем, взрослые, да, все мои взрослые дети, они все в бизнесе. I meant grandchildren. Я имею в виду, все мои взрослые внуки уже в бизнесе. All of my children are already in business. Мои дети уже давно в бизнесе. We have one 17-year-old grandson Один наш внук, которому 17 лет сейчас, that goes surfing at the beach 2 days a week. 2 дня в неделю он ездит на пляж кататься, ну, серфинг, да, такая доска. He owns his own truck and he paid cash for it. Он имеет собственный грузовик, у него выплачено все наличными деньгами. He has $80,000 of assets. У него $80 тысяч его личных активов. He started his own business without my help, Он начал свой собственный бизнес абсолютно без моей помощи. and he earns $4,000 a week. И этот пацан, которому 17 лет, зарабатывает $4000 в неделю. If you think you can or you can't, you're right. Если вы думаете, что вы можете, или если вы думаете, что вы не можете, вы правы в обоих случаях.